было в общем скажем, Не фотографировать, не болтать, не звонить, идея. что там такое, не рассказывать по Что вы видели, тоже никому не говорит. Сейчас время прошло, тоже начали. Это действительно было страшно. Потому что меня, меня потрясло без самого поселка Чернобыля. И не то, что безлюдие, а вот как метлой в Людей, все, все брошено, открыто. Идешь по улицам, огород, пол ведра на огороде, лопата вот в полведра картошки стоит на грядке и никого. Все на распашку. Вже в августі было немножко тревожно. Когда пошло мародерство, і почали жалобы, люди поличатися за вещами, поняли, що це не надвидення, то по окраїнах Чернобыля и автоматики. Автомати стучали і одиночні вистріли, есть мародеров пугали, Там нам сказали, що якщо кто-то будет замечен. Стреляют без предупреждения. Милиция ходила патрули, усиленные с автоматами. Уже. У меня вот лично было три накопителя, и ни один не работал. Вот. То есть все они были в нерабочем состоянии и также были у, у всех других тоже. Мы их на, носили в кармашках, они как ручки, как брошки такие вот но, к сожалению, не рабочий. Что там было, сколько, никто не знает, потому что записывали там по 0 целых, по-моему, 0,25 сотых рентгена. В общем, за, эти, за это время я когда первый раз вернулся, то по доске ровно, совершенно, говорится, трезвый, не мог пройти метров ну, там, без конца в конец комнаты. Меня уводило право или влево. Не знаю, на какой день, на третий, четвертый. Э, милиция начала ездить по улицам и расстреливать собак. Собак э, позабывали отвязать. На цепках они начали быть. И э, Прямо во дворах расстреливали, ключи вытягивали на середину. Улицы, улицы. И они ожирали. ну, второй, два дня, и они уже начали такие <си> большие стали опухать, грубо говоря. Но потом, тоже дня через четыре, когда уже запах пошел, пошла машина, их на борта на борта, на борта, где-то вывезли на после того, как я начал болеть. Я болел, у меня случился микроинсульт, давно уже, в 2000 году. Ну, хорошо подхватили Я потом выходил ну, в санаторий, и все, в больнице лежал. Послужился, но их нету. Потому что нас тогда не, не, не ну, практически не инструктировал никто. Осторожно, там, лишнего не берите в рот, там, не кушайте, то-то-то. Вот так сказали. Ну, уже на ушку один другому ну, надо водочку пить. Она как бы стронцы была. Ну, до нас не доходило, потому что эта водка где-то крутилась сверху, там в штабах. Вот. А мы туда уже так уже сами что-то искали. Вот. Ну, по чуть-чуть, конечно. Ну, это действительно надо было. То, что мы были там как бы пушечным мясом, это точно. Потому что когда я приехал туда в августе, то вот разница большая в май и август. В мае были русские и украинцы. Все. Когда уже приехал в ну, августе, то там был построен большая площадь, там есть ну, -то большое село, как показывает выеде. Там, значит, что? стояли палатки и люди со Средней Азии. Широкая пусконосые, плосконосые, которые ничего даже некоторые не понимают по-русски, по-украински, вообще тем более по-своему говорят. И вот их на вахту с лопатами, и они там защищали. Что с ним? где они, их никто и не считал. Да. Вы видите, почему? И не только я, честно говоря. Пенсия это одно. Чего пенсия? Ну зачем пенсия? Не просто так. Я инвалид тоже. И многие. И я вынужден, ну, лечиться. Лекарства там, часто головные боли, часто, очень часто. Все за Аптека и, как говорится, а какая пенсия? У меня сейчас пенсия, вместо 7 тысяч 3. 3 тысячи. На угу. них не, раз, ну, как бы не разживешься сейчас, тем более, когда такая прекрасная. Ну, что я буду делать? Все. Ну, как обычно, вот как ветераны войны. Победитель 9 мая, как мой отец, тоже воевал, но его, к сожалению, вспоминает. Только к 9 мая. Так и надо к 30-му. <laughs> Вспоминают там что-то. Но в этот раз я слушал, если ничего, даже хотя бы пообещали, ничего даже не обещали.